Всем привет, ребят! С вами я, Глеб. Вы на канале Глеб Свич. Сегодня я приехал в деревню Солидар, в город Солидар, к своей бабушке. Сегодня я буду подготавливать дрова для костра. Вот мы принесли ветку, сейчас будем ее пилять. И будем разжигать костер, кидать там бумагу, все такое. Вот пила, а еще топор лежит сзади. Вот, где-то вот здесь вот. Так, берем. Можно вот так вот не держать, а просто двумя руками. Давай. А ну, сейчас как сломается. О. Надо ее только вот так вот покрутить. Вот. Все, пистолет. Такой большой пистолет. Ну как этот, самопал, да, самопал. Как самопал, я сказал. Да. Сейчас будем пробовать. Ну да. Ты руку лучше подальше убери, а то я сейчас попиляю. Это вот эту руку надо пилять, а не твою. Что плохо как-то пилится. А ну, а тебе все сломается. Подожди, надо положить на край. Так? Налегке сломалось. Еще один самопал. Дыщ. Все. Мы рубаем, кстати, ветки, у нас получается самопал такие. Еще пиляем? Ну, конечно. Знаешь, по-моему, нужно всю ветку спилять. Так, ну, дрова мы подготовили, теперь нужно поджечь бумагу. Смотрите, вот сейчас вот спички. Спички вообще детям не игрушка, но нужно поджечь. Надо под низом, чтобы, видите, сейчас. Вот, под низом. Вот. Подожжу красиво. Будем по каждой бумажке так вот ложить, чтобы она горела. Так, куда мне спички положить? Сейчас вот так вот. Как муху в операции. Ого, вылетает. Ну, оно, правда, раскрылось. Бригада какая. Так, наложи так. Вытяни. Так, ну, теперь я оторвал с того, с тетради вот листик. И... Эй! Так, теперь еще. Так. Эй! Сюда что-то поставили. Это что, тетрадь математики, что ли? Не раздвигай, я буду с комками. Вот так И уж костерчик я палочкой. такой распалил. Палочкой сюда. А теперь обложечка. И ложим. Так, теперь... Ох ты, ёлка. Ложи эти кусочки. Крышечки. Я думаю... Давай крышечки. Ну вот.
Короче, листы мы уже бумагу положили. Теперь будем ложить дрова, которые я уже нарубал. Вот, ложим. Бумага, в принципе, еще осталась, но думал, хватит. Не будем все напихать. Вот, маленькие. Вот такую кучу берем. Жих. Ее так кидаем, не жалея ничего. А такую можно и тут елку ставить. Сейчас дрова перегорят, и уже дойдет дело до шашлыка. Будем жарить шашлык. Ну что, у нас костер прогорел. Сегодня будем жарить куриные крылья. Так, короче, с одной стороны, потом с другой положим. Вот так. Котируется. Ну вот наши крылышки готовы. Я пошел кушать. Всем пока.